Алексея Соловьева «Одуванка». Там на речке, где лесок, а за лесом и полянка, вырос желтенький цветок по прозванию «Одуванка». Был он ярк, золотист, словно маленькое солнце. Кверху поднял длинный лист, как резное веретенце. От берез ложилась тень, мошкара кругом плясала. Одуванка целый день до упаду хохотала. Ха-ха-ха, хи-хи-хи, как смешны седые мхи. Старички ужасно строги, как смешны поганок ноги. Шляпки словно крыш верхи. Ха-ха-ха, хи-хи-хи. Старый дедушка седой, одуванчик родом тоже, смех услышал золотой и ворчит: на что похоже, что за глупый этот смех? Так смеяться даже грех, старость тоже ведь от Бога. Как смешно-то, ой-ой-ой, одуванка повторяет. Дед качает головой и сединочки теряет. Погоди, промолвил дед, одуванка золотая, золотой недолог цвет, тоже будешь вся седая. В ту же ночь сбылись слова. Пробуждается полянка. Смотрят мхи, кусты, трава. Вся седая одуванка. Ах, беда моя, беда! Горько плачет хохотушка. Засыпала молода, а проснулась я старушка.